Повезло воспитанникам детской спортивной школы номер один, соперник у них сильнейшая команда города, вице-чемпион прошлого года, Эскорт. Эскорт лидирует и в этом чемпионате 4 игры и 4 победы. Игра проходила при преимуществе Эскорта. Прошло всего 20 минут встречи, а счет был 4-0 в пользу Эскорта. Но для футболистов детской спортивной школы номер один эта игра бесценный опыт. Окончательный счет 5-0 в пользу эскорта. На футбольном поле ОПХ «Ключевой» команда лицея школы номер 7 и промэкспорт. Преподаватель физкультуры Исаджан Кабыраманян – большой любитель футбола. Он создал свою школьную команду, которая впервые выступает в чемпионате города. Конечно, команда не претендует на место в призовой тройке. Победили футболисты промэкспорта. Мечтают ребята провести матч на футбольном поле Невза. А пока здесь игры на стадионе ОПХ и Куксах. Но такая игра впереди.